Это первый выезд в 2025 году в Рублевском походе. Я остался на 50 километров пассажиров. Никто не знает. Теперь я уже буду сам. Ну, на третьем, конечно, был побольше. Дядя! Шаг нахуй, батя уехал, ты не посмотрел, пока я кричал. Мы правильно поехали. Батя в другую сторону поехал. Блять, он за нами мог поехать. А я не могу нахуй. Блять, я в ахуе. Сейчас пробую батю позвонить. У тебя желтая? У меня белая. Я просто видел. Что, видео снимаешь? Да. А ты куда выложишь? На YouTube. Канал, да, что ли? Ага. Поехали? Поехали, поехали. Сейчас едем. Батю нашли. Он под Глэбом. Сейчас вот медленно проедем. Я думаю, раз вперед проехать. Я только на болоте вот сейчас иду.
даже так, я, видимо, быстрее него проехал, потому что я просто в этом плане побыстрее, в плане препятствий. Да и у меня он полегче снегоход. А его вообще плохо видно. Вы готовы смотреть? Бля. Ебать, что это? Игрушечное ружье. Ты это нашел? Да, только что вот тут на полу валялось. Заберем? Нет, Почему? нельзя забирать вещи в лесу. Примета плохая. Ладно, так выкинь. Просто тут оставь. Короче, вот едем. Надо лыжу ставить. Сейчас едем вот так вот. Что ебать уехал, придет, все несут. Сейчас едем в сумму. Павел, ты как так? Мальца ушел налево и в речку. А, мы наоборот, самый низ уехали. А вы куда уехали? Мы самый низ, как ехали, ну, обратно. Ну, как тут ехали. Бля, что сад не повернули? А мы видели то, что ты едешь. Я увидел, я за Федей поехал. Мы искали следы, в итоге не нашли. Блять, А вы где свернули? я ушел, вы ушли направо, я ушел налево. Но каким-то образом я оказался вон там, в этом лесу, блядь.
А мы по нашим просто поехали. и всё. А? По нашим следам поехали и все. А на поезд сюда. Ладно, включу, держи, когда поедем.
Бомжи нахуй ехали. Не видел. Мигалки красно-синие. Не, я и не видел. А я заметил, они прям ехали в нашу сторону. Олег. Давай, после 0 Не, я за встретимся. Аризоной еду. А? У меня 1%, я за Аризоной. Погнали тогда.